Я на море в Китае. Плаваю, наконец-то мы добрались. Вот, то одно, то другое. Экскурсия по паркам. Сейчас разверну. Вот. Вон она, Лидия Викторовна, со мной путешествует. Это она меня в Китай пригласила. И вот такое тут море, оно бирюзовое, теплое. Вот, все плавают. Представляете? Здесь отели вокруг. Вот, и такая вода. Вот. Такие дела. Сейчас.